Всем привет, ребят! Сегодня я с вами поиграю в игру под названием... Всем привет, ребята! Сегодня я с вами поиграю в игру под названием... как-то она называется... Она называется Slime Road. И сегодня я с вами поиграю в эту игру. Нафиг, нет, не надо. И сейчас, пока нам будет загружаться, мы просто подождем. Ждем. Вот, ребят, наконец-то. И сейчас будет жестко. У меня вообще виснет. Что за бред? Нет. Вот, ребята. Вот такая вот игра у нас. И финиш. Шо? Все, мы прошли. Да, итак, с вами мы сейчас пройдем. И вот, это очень легко. Вот, ребят. Вот просто очень легко. Вот, легко, все. Это просто легко. Ой, блин, ребят, простите за рекламу. Я просто только ее скачала, и у меня просто поиграть не получилось сейчас. Здесь реклама какая-то непонятная. Игра какая-то. И вот. Ну ладно. Блин, я проиграл. Ну ладно, ребята. Ладно, это шутка. Мы просто продолжаем игру. Итак, смотрите, что будет дальше. Все, я проиграл. 520 у меня рекорд. И давайте же посмотрим, нагоним мы его за 3 уровня или нет. Здесь просто очень просто. Я не знаю, зачем я снимал видео. Это просто фигня. Ой, ребята, простите, это мое самое первое видео. Я не думал, что так легко будет. Вот, проходим. Здесь вроде все нормально. И давай, проходи. Все, я прошел. А, не, я не прошел. Блин, там еще кристаллики были. Ну ладно, с этим мы потом разберемся. О, прикольная песенка. Прикольная песенка. Короче, ребята, играем дальше. Опять реклама. Ладно, ребят, пока.